Итак, мне потребуется немножко хлопковой пряжи. Плотность этой пряжи у вас на экране, этикетки у меня не осталось. Крючок я возьму 2,5 мм. Толщина самой нити примерно равна толщине крючка. И также мне потребуется немного плюшевой пряжи. У меня вот такая плюшка из Фикс Прайса. Набираю крючком цепочку из 16 воздушных петель. Раз, два, три, четыре, 6, 7, цепочка набрана, сворачиваю ее в кольцо и вкалываю крючок в заднюю дужку и в дальнюю перемычку. Вот так. И начинаю вязать столбиками без накида по краю цепочки. Делаю сначала соединительную петлю, а дальше делаю 15 столбиков без накида по одному столбику в каждое звено. Раз. Это будет первый ряд, и так вяжу по одному столбику в каждое звено цепочки. Лицевая сторона вязания у меня получается внутри, а снаружи оказывается изнаночная сторона. Первый ряд я закончила. Теперь, если пересчитать вот эти косички краевые, их будет 16. Дальше работаю 2 ряда, просто вяжу столбики без накида по одному в каждую петлю предыдущего ряда. В этот раз столбиков без накида у меня будет также 16. Вставляю крючок уже под обе полупетли, вот так. Ну, то есть делаю традиционный столбик без накида. Итак, вяжу второй ряд 16 столбиков без накида и третий ряд тоже 16 столбиков без накида. Соединительных и подъемных петель дальше я делать не буду. То есть вязание происходит по спирали. Итак, 3 ряда готово. Перехожу к вязанию 4 ряда. В 4 ряду я начну формировать палец, и палец будет формироваться вот тут. Смотрите, как это происходит. Вяжу 7 столбиков без накида, так же, как я вязала до этого, под обе дужки делаю столбик без накида. Раз, два, самый обычный, 3, 4, 5, 6, 7. Дальше делаю 2 раза прибавки. То есть я 2 раза провязываю по 2 петли в одну точку. Итак, раз, и в эту же самую точку 2. 2 петли в одну точку образуют прибавку. И снова раз, и снова 2. И заканчиваю этот ряд снова 7 одиночных петель. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7. Число петель в 4 ряду увеличится на 2, и должны мы прийти в ту самую точку, с которой начинается вязание. 5 ряд. Снова делаю 7 одиночных петель. И смотрите, я оказываюсь у прибавки предыдущего ряда. В первую петлю из этих двух, вот они, 2 петли, я делаю снова прибавку, то есть 2 петли в одну точку. Делаю раз и делаю 2.
Дальше делаю 2 одиночных петли. Раз и 2. И дальше снова делаю прибавку. Она приходится во вторую петлю. Вот она, это вторая петля. В прибавке предыдущего ряда. Второй прибавки предыдущего ряда. То есть получается симметрично. Первой прибавки. Раз, два. Таким образом число петель снова увеличится на 2. И дальше, заканчивая этот ряд, снова вяжу 7 одиночных петель. Шестой ряд. Снова вяжу 7 одиночных петель до первой прибавки. Оказываюсь у первой прибавки и в первую ее петлю делаю прибавку этого ряда. Раз, то есть 2 петли в одну точку, и 2. Дальше вяжу 4 одиночных петли до второй прибавки. Раз, два, 3, 4. Оказываюсь у второй петли второй прибавки и в нее делаю снова прибавку этого ряда. То есть 2 петли в одну точку. Раз, два. И заканчиваю этот ряд снова 7 одиночных петель. Таким образом в этом ряду число петель снова увеличивается на 2. Седьмой ряд. Снова 7 одиночных петель до первой прибавки. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7. Оказываюсь у первой прибавки предыдущего ряда. В ее первую петлю я делаю 2 петли этого ряда. Раз, два, то есть прибавку. И дальше вяжу 6 одиночных петель. Оказываюсь у второй петли второй прибавки предыдущего ряда и в нее снова делаю прибавку этого ряда. И заканчиваю этот ряд 7 одиночных петель. Число петель в этом ряду снова увеличивается на 2. Довязала я 7 ряд до конца, и формирование пальчика закончится как раз в 7 ряду. Вот, видите, небольшой отступ, который сформирован для большого пальца. Дальше я буду формировать остальные пальцы. Вяжу 8 одиночных петель по одной половине. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 8 петля придется в первую петлю прибавки предыдущего ряда. Вот она прибавка, и вот 8 петля, ее хорошо видно. Дальше я отсчитываю 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 петель я отсчитала. И в 9, то есть это вторая петля прибавки предыдущего ряда, в 9 вкалываю крючок. Получается 8 петель я просто пропускаю. Вкалываю крючок в 9 петлю и продолжаю вязать. Вяжу еще 8 столбиков без накида по одному в каждую петлю предыдущего ряда. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Таким образом получается, что для большого пальца у меня оставлено отверстие. Дальше продолжаю вязать несколько рядов по 16 петель в круге. Для того, чтобы сформировать ту часть варежки, которая отвечает за все остальные пальцы, кроме большого.
Петли, которые приходятся на большой палец, я просто пропускаю и пока не обращаю на них никакого внимания. Вот оно, это отверстие, я просто его прохожу, как будто бы его и нету, и продолжаю вязать обычными столбиками без накида. Всего рядов без прибавок от большого пальца вверх я вяжу 7. И дальше начинаю формировать убавки. Вставляю крючок через одну петлю и на шаг назад в петлю, следующую за провязанной петлей. Получается, что крючок у меня вставлен сразу в 2 дальние дужки 2 петель. Подхватываю рабочую нитку, делаю столбик без накида. Получается, я сделала таким образом одну убавку. Число петель в круге у меня 16, мне нужно сделать 8 убавок. Сразу же число петель у меня уменьшится на 8 и останется после этого ряда только 8 петель. Вторую убавку я тоже сделала, и нужно еще сделать 6 таких убавок. Через одну в петлю, в следующую за провязанной петлей, вот так, в дальнюю дужку. Так, давайте еще раз. Через одну и в следующую. Подхватываю рабочую нитку и делаю третью убавку. Продолжаю вязать так до конца ряда. 8 убавок я сделала. Теперь, если пересчитать косички краевые в этом ряду, их будет 8. И следующий ряд я снова делаю убавки. На этот раз будет 4 убавки. Раз. Точно так же через одну в следующую делаю убавку. Раз. Опять. Через одну в следующую. Два. Через одну в следующую. 3. Вязание основной части варежки на этом почти закончено. Вытаскиваю ниточку, обрезаю ее. Вот так. В этом ряду у меня осталось только 4 петли. Вставляю крючок в каждую из этих 4 петель. Здесь их не так хорошо видно. Опять в дальнюю полукосичку вставляю крючок, подхватываю рабочую нитку, вытаскиваю. Опять в дальнюю полукосичку, подхватываю рабочую нитку, вытаскиваю и еще 2 раза. Раз. И 2. И хорошенечко тяну за рабочую нитку. Беру пластиковую иголку, вставляю ее прямо в макушку варежки. Вот так. В петлю от иголки я вставляю хвостик. И вывожу нить на изнаночную сторону. Здесь все поправляю. И вот что получается у меня. Остается связать только большой пальчик. Итак, беру всю ту же розовую нитку и по краю большого пальца начинаю вязать первый ряд. Вставляю крючок под обе косички, подхватываю рабочую нить в следующую точку, снова подхватываю рабочую нить, делаю столбик без накида. Получается у меня подъемная петля и первый столбик. В следующую точку второй столбик. Здесь получается очень кропотливая работа. Третий столбик. Четвертый столбик. Пятый столбик. Шестой. Седьмой.
Последняя косичка, в нее делаю 8 столбик и сделаю еще 9 столбик вот сюда, для того, чтобы не было никаких дырочек. Дальше вяжу по кругу несколько рядов, просто 9 столбиков без накида. Первую петлю делаю в подъемную петлю предыдущего ряда. Раз, два, четыре, пять, провязала я 2 ряда по 9 петель, включая наборный, и дальше делаю ряд с убавками. Он делается аналогично ряду с убавками на макушке. Вставляю крючок через одну от провязанной петли в дальнюю дужку и в следующую от провязанной петли тоже в дальнюю дужку. Вот так. И делаю убавку. Раз. Дальше через одну, следующую и снова делаю убавку. 2. Через одну, следующую и снова делаю убавку. 3. Через одну, следующую, 4-я убавка. И так как у нас было 9 петель, я сделаю еще одну убавку через одну, в следующую, и это будет 5-я убавка. Снова вытаскиваю нить, беру ножницы, обрезаю ее, беру крючок и точно так же вставляю его в дальнюю полупетлю, подхватываю хвостик, вывожу его. Снова в дальнюю полупетлю, подхватываю хвостик, вывожу его. И в последние 2 дальних полупетли и подтягиваю хвостик. Точно так же прячу хвостик на изнанке с помощью пластиковой иголочки. Сама варежка на этом почти готова. Остается связать лишь меховую опушку. Для меховой опушки я заготовила вот такую плюшевую пряжу. Это Fix Price, но в принципе подойдет любая. Итак, беру варежку и в ряд, у меня от наборного ряда оставалась 1 полупетля. Вставляю туда крючок, вот так, подхватываю рабочую нить, делаю петлю подъема. Вот сейчас хорошо видно эти полупетли, их должно быть 16. В каждую полупетлю вяжу по 1 столбику без накида. Так. Таким образом у меня получится воздушная петля подъема и 15 столбиков без накида для меховой опушки. В конце ряда вытаскиваю нить,
пытаюсь соединить ряд бесшовно с помощью протяжки. Нахожу первую горизонтальную петлю, вставляю в нее хвостик, вывожу его и затем нахожу еще последний столбик, в него тоже вставляю хвостик и вывожу хвостик. Первый хвостик тоже увожу на изнанку. И здесь просто завязываю эти два хвостика на обычный узел. При этом я помню, что плюшевая пряжа, она сыпется, и она любит распускаться. После того, как я сделаю узел, я еще подпалю кончики, подрежу их и подпалю кончики с помощью зажигалки. Для завязочек на варежках отрезаю 2 нити одинакового размера из все той же розовой пряжи. Беру варежку, беру крючок, вставляю крючок в край, подхватываю розовую нить, делаю петлю на одной варежке. Беру вторую варежку, снова розовую нить, делаю петлю, с помощью крючка вставляю ее в варежку и делаю вторую петлю. Завязываю хвостики между собой на обычный узел. Вот так. Аккуратно подстригаю концы. И посмотрите, какие хорошенькие варежки у меня получились. Такими варежками можно украсить елочку, можно повесить их на сумку, можно сделать брелок, можно повесить на автомобиль. К варежкам у меня есть в комплекте конечки. Конечки были связаны в предыдущем видео. Ссылка на него, конечно же, будет внизу, либо вот здесь по подсказке. А если вам понравилось это видео, то не забудьте про свои лайки. Подписывайтесь на канал, если вы этого еще не сделали, а также нажимайте на колокольчик, чтобы получать уведомления о выходе новых видеороликов. Спасибо за внимание. Пока-пока.